Вы откуда? Я из Рязани. вы сам откуда? А я Ивано-Франковская область. Я в районе живу. А ну, в деревне там. Сельским хозяйством а, занимаюсь. Понятно, понятно. А пенсионер, вы держите сельское хозяйство нет. или нет? Я бросил это дело. Самый неблагородный, то есть благородный, но неблагодарный труд. Да сельское хозяйство, если э, вот ты пустишь, вот, например, неблагодарный, если пустишь кролицу к черному кролю, потом смотришь, получается кролынята, маленькие такие, приятные, они же не только ценные мехи, еще три. Ну, трудно, трудно, какой вкладывать в это все. Все романтично звучит. Ну. Там, домашние яички, о, домашние сальцы, о, а труда что-то надо спрашивать. Ну, да. Это же вообще сельское хозяйство, это же вот сельского хозяйства живет. Когда мне за да. перевалило, за у меня принцип, где бы что бы не делать, лишь бы я не делать. Ведь значит, только не материйство, что да ты видишь. Не, ну, русским матом можно, нам не западло. Это вам западло должно быть. Да, вам не западло. А вы вот же расскажите, ну, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Как неизбежность, необходимость. Не, неизбежность, необходимость. А вот расскажите про неизбежность, необходимость. Вот ваше мнение. Восемь лет вы, выпрашиваю. А вот... Вы знаете, надеюсь, что такое казусбэль, да? Ну, расскажите, расскажите. Я думаю. Ну, я надеюсь, вы знаете. Нет, указано. я лучше послушаю вас. Нет, вы, вы знаете, знаете, тогда Нет. не стоит рассказывать, если вы не знаете, что такое указываем. Нет, не знаю. Тогда не стоит рассказывать. А что-то расскажите. Куда пошел? Нет. Ты отходишь. Откуда? Откуда. откуда будешь? Откуда будешь? Луганск. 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 А сейчас в Луганске, ну, да? А сейчас в Луганске, да? Ну конечно. А. Воюешь. Воюешь? Воюешь? Луганск. Уаз. Ну, нога, нога. Нога отнята, понял. Не верю. Не верю. Не, Не веришь? А? Чего? Покажи. Покажи. Ну, что я вижу? Колен? Ну, что я вижу? Колен? Чуть ниже. Так я ниже не вижу, покажи. Я не вижу, покажи. Не хочу. Вот видишь? Вот видишь? Какой, какой ты врут? Какой ты вру. Почему? Ну ты же ты же разумеешь, что а я, что? я из Украины. Я зараз начну с тобой по-украински говорить, и ты ж ничего не будешь разуметься. Хочешь? Вот ты скажи. вот, вот ты скажи. Ти коли свої? «Ти коли Чого тобі то сказати? А, то ти з Сонтаві... такий... Сонтаві... ти... ти зрадник, так? То ти зрадник, так? То ти зрадник. Не хочу Не хочу показувати. А то ти вже і так в мене в прямому ефірі. Ти в мене в прямому ефірі. А зрадників, ти знаєш, не люблять як на одній стороні, так і на другій стороні. Так що ти готуйся, можеш собі мило купити, добре підметися і чекаєш того моменту. Це тупорили ти, бо ти навіть не розумієш, що. А я тебе обов'язково викладу, викладу тебе в ефір. Аби тебе бачили, вся Україна. А ти ж подумай, як ваше керівництво зривається, а воєнні преступлення з року давності. Немає як мій звук виключив, я ж тут старший. Мені ти матів не потрібно. Мені потрібно тебе викласти, твою сущність, сущність твоє нутро, яке ти, не, не, ти є. І я тебе обов'язково обов'язково, і так напишу: зрадник України. Так я і підпишу, аби ти знав. Я ж тебе не чую. Ти розумієш, ти говориш сам до себе. Дебіл. Ось, шановні можете подивитися на зрадника, який світий кримінал, я його можу зараз посадити, ну от таке то діло. Може і посадити, але ні, я заберу, я його там і наші поставлю. От так-то. Давай. Зрадник, готуйся, готуйся. Зрадників не люблять ніде. Запам'ятай. Здравствуйте, ви откуда? Я из, Москвы, из, Москвы, я я из Москвы. а я Ивана Франковская область. Вот хотел бы вас спросить, как москвич, а что вы думаете? Ой, а можно я спрошу первый? Давай. А как такую же лысину опустить? Вы голову бором мыли? А ты, ты конечно, слепой. Я просто коротко пострижу. Если пострижешь, от. Откуда... Не, у вас прям лысина, мужчина. Да. Ну покажи за макушку, давай, наднись. Ну да, все тебе показать. Я, не я, я, давай, я тебе давай, скажу давай. такое. Э, подожди. Макушку, макушку, Слушай, я тебе скажу такое. Я на красоту мужчин не обращаю внимания. Я правильно ориентация. А, а, красоту, а, дружище, а макушку, тебя, а тебя как-то, тебя как-то тянет на муж, а тебя, подожди, а тебя как-то тянет на мужиков, видишь? Что ты, ты какой-то неправильной ориентации, понимаешь? Ты смотришь красивый, некрасивый, ты начинаешь ко мне подкатывать. Не надо, не подкатывай. Я уже тебе звук выключил, потому что от тебя воняет, понимаешь? Воняет, да. Здравствуйте. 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 Вы, наверное, военный, да? Да нет, так нормально все. Ну как я спросил, говорит, да нет, так все нормально. Что нормально? Вы военный или не военный? Я, на пенсии. Ну, на пенсии, но ну, вы же как-то в военной форме, смотрю. Да нет, это просто куртка, вот я в трусах сижу. А, ну, в трусах, в В трусах А да. это афганка, афганка, старая, есть а, помнишь. Афганка. Ну, война давно. Нет, я, вам, во... в... я вам, а вы, ну, в Афгане не могу сказать, что вы добровольно, потому что мы, у нас, кстати, призывались добровольно. Я когда служил в Арктике, Арктика. Э... Арктике. Арктик. Не в Арктике? Я же с тобой не матерюсь, Ну, Не матерюсь я тоже. А, ну. Ты в Арктике служил? Да, Арктика, море Латвии. А? И значит... В значит что в Советском Союзе? А ты что, в Советском Союзе не служил? Нет, ну, я служил, только я в Беларуси служил. Да. А, ну и значит, нас вызвали, и говорит, добровольцы, кто хочет в Афганистан, три шага вперед, выйти из шаря. Я так себя так, значит, сижу и думаю. А зачем мне в Афганистан? Я на чужую территорию. Кого-то убивать. Ну, Здесь конечно, холодно, конечно. минус 60. Был я на своей территории. Я не пошел. А мои друзья некоторые улетели. Знаешь, как часто, когда ты служил срочно. Знаю, знаю, да. Так, мне тоже люди, тоже переписывались туда-сюда. А те, кто вышел с рот, убили. Ну, что делать? Война, дело такое. Это нет, Сейчас, твой... тоже люди. Сейчас тоже многих убивают. А, а потом, слушай, а потом я уже пришел, на меня два знакомых было, два, ну, вернее, как, я с одним общался, приходит ко мне домой и говорит, ты знаешь что, я иду добровольцем в Афганистан. А я говорю, слушай, а он мастер спорта по, по стрельбе. Можно вопрос слушай, можно, можно задать? Пока Вы еще, еврей? Нет, пока еще нет, не еврей, а украинцы. А он говорит, не еврей, точно. Я могу дать тебе проверить национальность. Нет, не тебе. у вас говор такой, вас еврейский. Тебе нет, одесский, жене одесский или но... дочери, если симпатичной, жене и дочери. Нет, может жене нет, лучше дочери. Могу, чтобы дать, чтобы она проверила мою национальность. Языком нет, и губами. Садесса? да, вы с Нет, не с Одессы, если я сивана Пранковской области. Ага. Родственник Бандера. И значит, да, подходит этот мужик, говорит, вот я хочу добровольцем в Афганистан. Я говорю, Дима, он уже умер, по-старшему я говорю, это же хорошо, ты снайпер. Мой тезка, мой Я говорю, это хорошо, что ты едешь в Афганистан, ты снайпер, хорошо стреляешь. А я бы как бы с другой стороны, типа душма, Я стрельнул с автомата, пуля в одну скалу, в вторую скалу и тебя в мозг и убил. Проходит три дня. С три дня приходит. На Каркале, на, каркали, на каркали. А, нет, приходит то через три дня, говорит, ты знаешь, что, Макола? Я, говорит, заявление забрал, я уже не еду в Афганистан. Не надо мне тысячу рублей за одного душмана. Мы же платили снайперу тысячу рублей за одного душмана. Вот такие, вы все сыты, блядь, я... все такое. Ну, тем... а, русские, люди... а... а русские люди там ну, погиб, ну, не, ты, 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 не матерись, и шаг ты подный Я с тобой не матерился. Ишак, ты подный сам. сам. Ну но, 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 ты же видишь, опять же, я, я тебя ненавижу нутром, твою русскую. И я тебя ненавижу ты, тоже. Видишь? я тебя тоже ненавижу. А вот, скажи, и я и скажи, я тебе куда пошел?